Ассаламу алейкум. Снова вышел в эфир, потому что это отдельная тема. Многие из вас видели, слышали, видели рассылку, которая была в социальных сетях, в WhatsApp. И я тоже делал по этому поводу видео. Парень по имени Абу Тахир Гримсултанов из Нижегородского района, который направлялся из Хасавюрта автобусом в Москву. Он ехал на работу. Он был задержан 29 мая. Мне об этом сказал старший брат этого буквально на следующий день, 30-го уже он мне позвонил. Мы с того момента были в курсе. Я эту информацию передавал депутатам Государственной Думы, помощникам Адама Делимханова и депутату Госдумы Амаду Дагаеву. Они со своей стороны к этому вопросу подключились, занимались этим вопросом. И некоторое время я с самим этим парнем не общался, я общался со старшим братом того парня, который, в принципе, и рассылки все делал. Со слов старшего брата, донимали Абу Тахира, следователи там требовали от него, чтобы он там что-то подписал. Я в буквальном смысле участвовал в конференц-связи с ним и с его младшим братом. Старший брат объяснял младшему, что не надо ничего подписывать, если ты не чувствуешь за собой никакой вины. Он совершенно правильно это говорил. В тот момент, когда я выдавал прошлое сообщение, уже около 2 суток от парня отстали, и вроде все у него было нормально, его должны были 10 числа отпустить. Но в ночь с 9 на 10, насколько я помню, его отпустили, и в буквальном смысле сразу же, он не успел практически выйти оттуда, как рассказал его старший брат, буквально сразу же его задержали. И потом, когда уже от имени наших депутатов Государственной Думы, юристы, которых они привлекли к этому делу, адвокаты, когда туда обращались, чтобы понять, что там происходит, сказали, что по этому парню там проводится какая-то работа, что он якобы кому-то там перечислил деньги. В общем, не совсем понятная ситуация абсолютно. Его снова задержали, насколько я знаю, на те же 10 суток. Адвокаты работают, будем надеяться, что парня отпустят. И надеемся, что, конечно, он ни в чем не виновен. Вот такая ситуация. Пока я, наверное, скорее всего считаю, что все это опять же из-за усиления, из-за этого футбола, чемпионата мира, который проходит в различных городах, в том числе в Москве. Вот такая ситуация. Я сейчас примерно то же самое повторю на чеченском языке. Дальше уже буду говорить на чеченском. Маквай и канта цвоцан инцар хадис ряхат ахшниш дакия там бахцан. Шейга чун переговор шу шейга съемк шу араду вожаду шейга тафак шу бош камеллам динацар и бок додат алцаха. Это йод алят цари, йоксиецо сатин лато шу цари. Адвокат шатига далуштек дешбу, но тига худу сачун инсхорду сун цахашун. Век далуштек на остал дарят шлилам ляловой сачун нит цахочун цухуман. Ишти дахает. Тундела и шашлил чалыр лушхал харшо и цадихар даршик. Осналят қиял хундат сачун. Яло ца خزقة خلش داوم الله إذا خوي تردوشك نقاسم قيقل دالها إذا خوي تردوشك دال إتو بول أديكايو